Знакомьтесь с ноу-хау. В категории товаров для дома листовой стиральный порошок от компании Atomy. Моя любовь, которую я советую всем вокруг. Да-да, вы не ошиблись, в этой упаковке содержится стиральный листовой порошок. В одной пластине содержится сразу 3 средства. Это стиральный порошок, кондиционер для белья и отбеливатель. Интересный факт, что эти пластины подходят как для цветного белья, так и для белого. Белые вещи становятся с ними белее, а цветные вещи становятся немножечко даже ярче. Этих стиральных пластин вам хватит как минимум на 60 стирок. Одной пластины хватает как минимум на 10 килограмм загрузки. То есть вам нужно будет половинку положить в барабан для стандартной стирки в 5-7 килограмм. Мне очень нравится, что стиральный порошок не имеет какой-то яркой отдушки, и после стирки белье очень нежно пахнет. Самый, наверное, важный факт в этом стиральном порошке – это то, что он 100% вымывается из вашей одежды даже в холодной воде. Эти пластины я советую как мамочкам, которые стирают детское белье, так и взрослым, те, кто заботится о своем здоровье. Приобретайте наши пластины и экономите семейный бюджет.